Всем привет, дорогие друзья, любимые подписчики, с вами снова Гидон, и мы продолжаем проходить шикарный Brutal Legend. На этот раз вас ждет третья часть моего прохождения. Ну, а в последней части мы остановились на том, что собрали армию из долботрясов, и теперь у нас есть армия, отлично, это супер. I see you guys have already met Lars and Lita, and, Ophelia? Where is Olofs anyway? Uh-oh. Ophelia! Oh no. You didn't try to free the girls too, did you? No. They're already free. We have to take her to the Killmaster. Lars, no. Lion White knows about us now. We need to lay low. Out of my way. You have to stop him. Please. Stop him? I'm gonna give him a lift. Итак, дорогие друзья, Офелия пыталась освободить девушек. Но, к сожалению, у нее не получилось. Интересно, что это за штукенция? Мы здесь ничего сыграть не можем. Ну-ка, если Battle Cry. Нет, к сожалению, это никак не помогает. Ну, видимо. Нет, не знаю, для чего эта штука, конечно, нужна, но нам нужно двигаться дальше, и это точно. И для этого нам нужна наша шикарная машинка. Мы видим вдалеке столб света и отправляемся прямо туда. Кстати, здесь очень много разных дополнительных мест, куда мы можем попасть, например... А, давайте попробуем попасть вот сюда. Смотрите, здесь все заросло цветами. Наверное, мы как раз сюда сможем попасть. Ага, нужно исполнить Relict Razor. Давайте. О! That door looks like it's meant for cars. Ага, это дверь для машины. That door looks like it's meant for cars. Ну давайте, давайте как раз зайдем туда. Заедем, вернее, на нашей машине, посмотрим, что будет внутри. Ух ты! Вот это повороты. Well, it's about fucking time. Not bad. Looks like you figured out the instructions, okay? You've got some demon flesh on your bumper, but that's the way the world is today, I'm afraid. Who? Oh, me. Oh, I'm nobody. I'm just a guardian of metal. Oh, wow, great. So, you want to help me fight demons and stuff? Nah. I'm not a fighter, I'm more of a, what should we say, a keeper of timeless secrets, that's all. Prove yourself worthy, maybe I'll share some with you. For instance, did you know that this world was once ruled by an ancient race of titans? Now they were something. They took every part of that old fire beast. They took his blood, his fire, his steel flesh. They even took his scream, and they made that car there, and a million other things, including music. Fucking beautiful music, man.
And when they rose to the heavens and became gods, they left instructions behind. How to make cars, music, the whole deal. Do you think anybody noticed? No. Bunch of wankers. No one figured out any of it. Until you, whoever you are. So, you must be somewhat worthy of the gods' favor, I suppose. So listen, if you do something that pleases the gods, they might reward you. With a fire tribute. When they've paid you enough tributes, come see me. I'll share some more secrets of metal with you. Like, how to turn that little beast you got over there into a real monster. Among other things. Got it? Итак, мы, похоже, пришли к... Вы, конечно же, поняли, кто это знаменитый Оззи. Пришли в место, где мы можем прокачать нашу тачку. Итак, нажмите P, чтобы кастомизацией заняться. Ну, в общем, понятно. Давайте посмотрим, посмотрим. Gods already paid me tribute, so maybe we could talk secrets now. Aren't you the cocky bastard? Care to make your mark on the world? How about some fighting secrets? И похоже, мы можем прокачать не только нашу тачку. Maybe it's time you had your axe. Keep the old gal in tune. Но и наш топор, нашу гитару, приемы, раскраску. Это вообще заблокировано. Апгрейды Деуса. Ну-ка. Yes, take care of your car. Already got that. Так, это у нас уже есть, давайте посмотрим, now, чего еще не хватает. That looks like some... oh, that guy. Охотник, генерал Лайн Вайт, Эдди Рикс, that looks like some guy Распутин. Это не Распутин, это же этот. То есть, ну да, конечно, это Распутин, но это главный герой из Психонавтов. Ну и, конечно, сам Тим Шафер, создатель этой игры. Забавно. That looks like some guy I used to know. How about some fighting? I've got a couple of moves I can. Так, у нас можно купить специальные атаки, Power Slide, Fire Charge. И у нас 30 трибьютов есть, уже набрано. Посмотрим. Так, это у нас что? Black Metal Treats. Прикольно, можно, смотрите, как раскрасится. Забавно, костюмчики неплохие. Посмотрим, что у нас есть для топора. А можно взять... Шикарно, смотрите, как можно топор превратить. Из нашего стандартненького можно превратить в лезвие Армагеддона. Так, ну, я не хочу Армагеддоновскую ставить, мне больше другая нравится, но на нее пока у нас нет средств. О, смотрите, как можно гитару превратить в какую-то демоническую такую шнягу. Куртку можно... А, надписи на куртке можно сменить, класс. Ну-ка, сейчас что-нибудь выберем интересненькое. Во, мне вот это нравится. Iron Cross, отлично. Возможно, раскрасим нашу машинку по-другому. Так, это в стиле Психонавтов. Это в стиле... Давайте вот так ее сделаем. Motor Freak. Неплохо, мне нравится. Ну что же, мы вроде посмотрели все, что у нас здесь есть. Все, что могли, взяли. Давайте Распутина еще включим. Забавно. Так, и ну все, можно... Уходить, потом вернемся, когда у нас будет побольше трибьютов. Ха-ха, да, словечки у него просто отличные. Итак, отправляемся дальше. Ох, какая машинка, отличная, вообще просто шикарная. Надо будет нам смотреть еще по сторонам. Искать местечки, которые мы можем пробудить с помощью нашей силы рока. И таки пробуждать их. Так, я съезжу наверх, посмотрим, что у нас там. Так, а это что такое? Какой-то балаган разобранный. О, можно сигануть. Ну, почему бы и не сигануть?
Неплохо, неплохо. Правда, за это ничего не дают. Никаких бонусов. Ох, сколько тут драк. Ну-ка. Смотрите-ка, там у нас есть тоже что-то интересное. Давайте заедем сюда. И попробуем... А, это, наверное, тоже еще один гараж, только... Только в другом месте, так сказать. Так, давайте пробудим. Пробудим эту кучку металла. И, похоже, это то же самое, да, только... Да, это то же самое совершенно. Так, давайте включим нашу карту. А, мы находимся здесь, ага. Вот, у нас открыты эти точки, а эти точки, похоже, еще закрыты. Надо будет сюда сгонять и посмотреть, что тут интересненького. Так, давайте отправляться прямо к нашему столбу света, к нашим прожекторам, которые так и манят нас новой миссией. Узнаем, что же... Куда же отвел Ларс Офелию? Да, музон просто шикарный. Слышите, какое соло? Ох, ну ничего себе, вот эта горка. Как же нам туда забраться? Причем я вижу, что... Там еще какие-то мотыльки летают. Интересно. Не знаю, что это за мотыльки. Ладно, давайте двигаться, давайте. Двигаться, похоже, мы уже совсем близко. Привет, Ларс. Lars, how is she? Fading. We need to take her to the Killmaster. The what? Do not fear him. He chooses that name to scare off intruders. Oh. And protect his flock of giant spiders. He is a powerful healer. All right, let's take Ophelia to him now. I tried. Ambushed on the path. Lion White loyalists. I can handle those guys. Just follow me. We must hurry. Итак, мы выбираем, идти ли нам сейчас на миссию. Да, конечно. Kill Master's Mercy. I can at least stop you from getting killed. We heard Ophelia was in trouble. We're here to help. We're not going all the way, though. He's afraid of the Killmaster. Guard! You guys really going to see the Killmaster? They've been practicing. Time for a mosh pit. Время для мошпита, да? И у нас парнишки нам помогают, это отлично. Сколько нам нужно перебить тут вражин, которые не одобряют наши методы. За мной. Ох, сколько их тут. Откуда же их столько-то набежало, а? Вот дела. О, ха-ха, неплохо. Что, они все на одного накинулись, что ли? А, или это наши ребята, это наши ребята. По-моему, этот парень тащится от этого. Да, ну и БДСМные тёлочки. О, минус одна. Минус вторая. А нет, слушайте. О, ну хотя бы они спустились. Уже прогресс, так сказать. Давайте, спускайтесь. Вы мне нужны внизу, чтобы с вами сразиться. О! А то сверху там стреляют в нас чем-то. Копьями какими-то своими. Ну-ка. А где этот парень-то здоровый? Куда он свалил? Мы его освободили, что ли, получается? Ну, похоже, что так.
Еще небольшая пачка стандартных. О, да их быстро перебили вообще, заметили? Давайте туда пойдем. Наверное, все-таки сюда нужно, как мне кажется. О, ха-ха. Вот это отличный удар. Причем я даже не разбираю толком, где свои, где чужие. Хорошо, что он своих не атакует. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нужно спасать. Спасать Литу. Скорее. Хорошо, что они отвлекают этих толстяков. И они нас не атакуют. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, это что за стадо баранов? Они мимо пробегут или мы будем с ними сражаться? Похоже, они мимо пробежали. За мной, ребята, за мной, не отставать. Потешные у них розовые шапки. Мне нравится. Воу, хо-хо, какой хороший улет. Да, мне нравится. Гитарка у нас отличная, очень, очень хорошая. Что-то мы потеряли большую часть отряда, похоже, тут только двое осталось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Обалдеть, вот дела, я не знал, что эти олени затаптывают нас. Ну ладно, давайте еще разочек, на этот раз не попадемся. За мной, за мной, ребята, за мной, вперед. О боже мой, опять эти безумные бараны. Только бы они наших всех не перетолкали там, не перебили. Ага, нужно блокировать атаки. Так атаки кого, я не понимаю, кто в нас стреляется? Эти получают урон, но я не вижу, кто в него стреляет. Нам был лук, что ли, какой? Или что-то типа этого? А, это сверху эти девки стреляют. Вот зараза, а? Понятно, когда они кричат «Stampede», значит, бараны приближаются. Давайте, давайте. О! Вот, вот мы наконец-то и встретились с вами. Больше вы не скроетесь на камнях от меня. Теперь все получат по заслугам. Этот чувак из себя стрелу вынул. И что? Он самоуничтожился? И мы дошли до верха. Ah, what the hell? Noble Killmaster, this woman... Didn't you see the signs? We don't like visitors up here. But she's dying. Yeah, so what's her excuse? I beg of you, heal this woman who wanted only to free her sisters from the grip of General Lionwhite. Oh, you're fighting Lionwhite? Why didn't you say so? I hate that bastard. Let's see now. What's happening? People are pissing me off for one. Is she dead? Not yet, but soon. These are the heaviest strings I got. Can't your spider spin new strings? Thicker strings? My little darling's here? No. The Metal Queen is big enough to spin the kind of strings you need. But we don't go into her lair anymore unless she bites us in half, suck out our innards, and lay her eggs in our eye sockets. I'm going. Then you'll both be dead, and what good is that? I've got to get those strings, Lita. No, Lars, listen. You have to let her go. You'd like that, wouldn't you? What? I think you'd love to see.
О, кажется, мы попали в небольшие, так сказать, семейные распри. И похоже, нам нужно отправляться за нитью в логово паучихи здоровенной. О да, это будет нелегко. О чем вы спорите-то, ребята? Не, они на нас внимания обращать никак не хотят. Ну что же, похоже, нам все придется делать самим. Это значит, что на этом и заканчиваю прохождение моей третьей части по Brutal Legend. Надеюсь, вам понравилось. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, вступайте в группу ВКонтакте и советуйте друзьям. С вами был Гидон. Всем спасибо и до следующей миссии.